Приветствую вас на канале Книги, Истории, Факты. В этом видео я хочу рассказать 33 тайны и загадки Антарктиды, которые неизвестны многим. Прошу вас подписаться, а также нажать на колокольчик и выбрать все уведомления. А если это видео вам понравится, прошу поставить лайк. Обращаю ваше внимание, что, как и всегда, в конце видео вас ждет очень интересный бонусный факт для всех досмотревших этот ролик до конца, который вам наверняка неизвестен. И помните, на канале Книги, Истории, Факты вы найдете самые интересные и правдивые факты на совершенно разные темы. Остерегайтесь подделок. Кроме того, несколько самых интересных, популярных, полезных и остроумных комментариев по теме этого видео мы обязательно разместим в заключении одного из следующих роликов с указанием авторов комментариев. Антарктика и Антарктида – одни из самых загадочных мест на Земле. Это самые холодные области, где средняя температура равняется минус 50 градусам и может опускаться до минус 89 градусов. А еще это самый плохо исследованный континент. Также под ледяным щитом Антарктиды расположены более 400 озер, которые не замерзают благодаря теплу от ядра Земли. В Антарктиде нет часовых поясов, здесь не расположена ни одна страна, и здесь всего 2 банкомата. Все еще думаете, что этот континент нельзя назвать загадочным? Мы докажем вам, что это не так. Впервые Антарктику открыли в 1820 году члены русской экспедиции под руководством Фадея Беллинсгаузена и Михаила Лазарева. С тех пор она привлекает бесчисленное множество исследователей и ученых. Как живые существа могут выживать в вечном холоде? Какие секреты скрывает лед, покрывающий континент? На эти и многие другие вопросы ученые стараются найти ответ. А еще с Антарктикой связано огромное количество легенд и мифов. Кто-то верит, что в ее льдах находятся пойманные в ловушку корабли пришельцев, другие же уверены, что в глубине этих бесплодных земель прячется секретная база Третьего Рейха. Есть даже одна легенда, которая гласит, что здесь под толстым льдом от человеческого взгляда укрыт город. Она подтверждается некоторыми учеными, которые заявляют, что в Антарктике находится потерянный город Атлантида. Согласно мифу, в Атлантиде проживали полубоги. Первые упоминания о ней можно найти у греческого философа Платона, который в 360 году до нашей эры рассказал об Атлантиде в своих произведениях. Сегодня исследователи по-прежнему пытаются узнать правду об этом загадочном континенте, а мы подготовили для вас эти 33 тайны и загадки Антарктиды, которые неизвестны многим. 1. История Антарктиды. Континент Антарктида, шестой континент, находится на самом юге Земли, площадью около 14 миллионов 107 тысяч квадратных километров. Если вы посмотрите на античные карты, то увидите Антарктиду. Она не очень похожа на современные контуры материка, еще и юг вверху, да и проекция не пойми какая. Но она есть. Считается, что Антарктиду придумал Аристотель. Рассуждая о том, что Земля – шар, и что в северном полушарии очевидно много суши, он думал, если эту сушу не уравновесить, Земля же перевернется. Поэтому нужен континент Антиарктос, дословно антисеверный, чтобы ось не сбилась. Итак, слово уже есть – Антиарктос Антарктида. Великий географ античности Клавдий Птолемей Антиарктос на карту нанес, но предупредил не доплыть до нее, жарко на экваторе, вода кипит. Поэтому живут там монстры. И все это напоминает научную сказочку, вот только библейскому царю Соломону приносили золото послы из далеких южных стран, Афира и Фарсиса, и ученые головы ломают это где. Какие-то намеки на южных послов есть и в индийском эпосе Рамаяна. К тому времени давным-давно была заселена Австралия. Задолго до античности и вообще до цивилизации на Земле царил ледниковый период. Океан отступил, потому что воду вобрал в себя ледник. А люди уже были. Наши люди – Homo sapiens. В Англию, Скандинавию, через Берингов пролив можно было пешком ходить. И ходили, собственно, так предки индейцев притопали в Америку. Суша была и там, где на современной карте много-много островов, и расположено государство Индонезия.
Мост в Австралию. Конечно, им воспользовались, и примерно 40 тысяч лет назад человек там прочно обосновался. И тут, конечно, вопрос: до Австралии дошли, а почему бы не сделать последний рывок на юг, и чего уж мелочиться в Антарктиду? Но что один человек придумает, то другой завсегда передумать может. Великий путешественник VI века Козьма Индикоплов, его прозвище означает по-гречески «плававший в Индию», был непревзойденным путником-практиком. Поэтому ему верили. К сожалению, он был также и теоретиком. Он высмеял идею шарообразности Земли Аристотеля, ведь тогда люди на той стороне просто попадают в космос. Под влиянием его идей поиски Антиарктиса прекратились. В исламском мире сочинения Козьмы не читали, поэтому на карте географа Алидриси 1154 года мы вновь видим Антарктиду, а может, ее вместе с Австралией. Исламские карты лежали в кают-компаниях капитанов эпохи великих географических открытий, так что поиски возобновились. Наконец повезло, на самом деле нет, Магеллану. В 1520 году он проплыл через пролив у оконечности Южной Америки. То, что севернее, понятно, Америка, а остров южнее, огненная земля, конечно, и есть Антиарктис. Новый континент он назвал Магелланикой, а что стесняться? Но быстро поняли, что это просто остров. И таких, так сказать, открытий было много. В Тихом океане есть Соломоновы острова. Думаете, так просто назвали? В 1567 году Альваро де Миндания наткнулся на них и вообразил, что это и есть Офир и Фарсис, откуда приезжали послы к Соломону. Стоит на берегу, глядит на горизонт, думает, отсюда уже рукой подать до Антиарктис. Рукой оказалось не подать, но название за островами закрепилось. Другой мореплаватель в 1606 году принял за Антиарктис остров Вануату. Все эти ошибки и попытки привели, однако, к тому, что географы хотя бы стали понимать, как примерно выглядят контуры южных земель. На карте Артелиуса 1570 года уже реалистично показан северный берег Австралии, но сама Австралия еще соединена с Антарктидой, нарисованной нарочито громадной. Финал вы знаете. 28 января 1820 года шлюпы «Восток» и «Мирный» под командованием Фадея Беллинсгаузена и Михаила Лазарева оказались возле бесконечной вереницы льдов, уходивших за горизонт. Антиарктис стала Антарктидой. Открытие многих тысячелетий состоялось. 2. Удлиненные черепа. В 2014 году в Антарктике были найдены 3 удлиненных черепа. Это были первые человеческие останки, обнаруженные здесь. Поразительная деталь: эти черепа выглядели как удлиненные черепа из Перу, Древнего Египта и других мест, где были сделаны похожие находки. Такую форму черепам придавали с помощью бинтов, и такая жуткая традиция была распространена у многих древних цивилизаций. Это поразительное открытие означает, что между древней африканской, южноамериканской цивилизацией и цивилизацией Антарктики существовали контакты. 3. Сгоревший лес. Научные исследования показывают, что ледниковый период, который произошел в истории нашей планеты, а также теория о смене полюсов, это не выдумка, а реальные события. И ученые точно знают, что на Антарктиде находились зеленые леса, которые в настоящее время остались только в виде окаменелостей. Но интересно, что все исследования указывают на то, что там мог произойти гигантский пожар, и ученые пытаются выяснить, что послужило его причиной. Возможно, это было связано с падением метеорита или вулканической активностью. Тем не менее, мы надеемся, что рано или поздно ученые смогут раскрыть эту тайну. 4. Древний метеорит. На обширных снежных просторах Антарктики метеориты сразу бросаются в глаза. Возможно, именно поэтому 90% всех обнаруженных в мире метеоритов находят именно здесь. Еще одна причина, почему метеориты чаще всего находят в Антарктике, заключается в том, что лед хорошо сохраняет обломки этих небесных тел и предохраняет их от коррозии. За последние 50 лет люди нашли на этом континенте более 10 тысяч метеоритов. Некоторым из них было более 700 тысяч лет. Один метеорит размером с картофель,
который упал на Землю в 2002 и был обнаружен в 2015, вообще прибыл с Марса. Ученые даже обнаружили, что этот внеземной камешек содержит окаменевшие останки марсианских микробов. Кроме того, существует еще один известный метеорит, обнаруженный в Антарктиде. Это так называемый марсианский метеорит, который мы знаем под названием Allen Hills 84001. 27 декабря 1984 года в горах Allen Hills в Антарктиде приземлился почти 2-килограммовый марсианский метеорит, который позже получил название Allen Hills 84001. Камушек оказался примечателен тем, что может поставить точку в извечном вопросе, есть ли жизнь на Марсе. Журнал Science 6 августа 1996 года опубликовал статью астробиолога Дэвида Маккея. В материале сообщалось, что сканирование метеорита выявило в его структуре окаменелости, схожие с теми, что оставляют магнитотактические бактерии на Земле. Это исследование говорило в пользу того, что такие же живые организмы существовали и на родной планете Allen Hills 84001 Марсе. Но структуры окаменелостей, обнаруженных на нем, были в несколько раз меньше любой известной науке клеточной формы жизни. Вопрос о том, могли ли живые организмы попасть на метеорит, когда он уже был на Земле, так и остался открытым. Зато ученым удалось выяснить историю каменного пришельца. Около 4 миллиардов лет назад он откололся от Марса после столкновения планеты с крупным космическим телом, но оставался на поверхности. А 15 миллионов лет назад после нового неведомого потрясения все-таки преодолел гравитацию и оказался в открытом космосе. 13 тысяч лет назад попал в поле притяжения Земли и в конечном итоге рухнул на ее поверхность. Также была высказана гипотеза о том, что Allen Hills 84001 мог отколоться от Марса в то время, когда планета имела на своей поверхности жидкую воду. Другие же некогда упавшие на Землю марсианские метеориты датируются временем, наступившим уже после эпохи так называемого «мокрого Марса». Исследование состава метеорита произвело настолько сильное впечатление на ученых и общество, что президент США Билл Клинтон выступил с заявлением по телевидению. 5. Древние окаменелости. Начиная с 80-х годов ученые обнаружили в Антарктике кучу окаменелостей динозавров. Большей части из них более 71 миллиона лет. Это останки принадлежат доисторическим птицам и морским существам, в том числе плезиозаврам и мозазаврам. Это значит, что динозавры жили на этом континенте от 200 до 70 миллионов лет назад. Ученые утверждают, что это очень вероятно, ведь в те дни температура была гораздо выше, чем сейчас. Вдобавок ко всему, в тот отрезок времени Антарктика была расположена в другом месте, в юго-западной части Тихого океана. Первые останки динозавров ученые нашли в Антарктиде в 1986 году, в 2006 им удалось повторить находку. Но речь шла о единичных экземплярах. А вот в 2016 году экспедиция на острове Джеймса Росса получила небывалый улов, в общей сложности было найдено более тонны останков динозавров. Такое количество материала для детального анализа – хорошая возможность пролить свет на вымирание динозавров. Сейчас ведется активная работа над полученными останками. Некоторым из образцов больше 71 миллиона лет. Подробных данных о видах еще нет, но уже известно, что некоторые кости принадлежат плезиозаврам и мезозаврам, другие более мелким птицам и даже уткам конца мелового периода. 6. Подземное озеро. Ученым известно около 400 озер Антарктики. В большей части из них вода не замерзает. Это может показаться чудом, но на самом деле существует объяснение этого явления. Из-за невероятного давления вода остается жидкой, даже когда температура ниже обычной точки замерзания. Вдобавок ко всему, ядро Земли нагревает воду под ледниками, а еще некоторые из озер активные. Это значит, что несмотря на суровые условия, их населяют микроорганизмы. Например, когда в 2013 году американские исследователи пробурили ледник Росса на глубину 701 метра,
то обнаружили подземное озеро, из которого смогли извлечь образцы воды. Оказалось, что под толщей льда, там, куда не проникал свет, жили ранее неизвестные науке морозостойкие бактерии. Озеро Восток, открытое в 1990-е годы российскими учеными, является крупнейшим подледным озером в Антарктиде. Это также третье по объему озеро в мире, лежащее на глубине 3,5 километра подо льдом. Ученые уверены, что озеро было отрезано ледником от внешнего мира на протяжении нескольких миллионов лет. Самым близким к востоку жильем оказалась советская, а затем российская станция «Восток». До 2015 года исследованием озера занимались в основном российские ученые. По этой же причине пробы озерной воды хранятся в России. Подледных озер в Антарктиде обнаружено больше 400, все они похожи, жидкая вода под многокилометровым ледяным панцирем. Но Восток обширнее прочих, площадь оценивается в 15 800 квадратных километров, это больше Онежского озера. В 1994 Восток нашли, в 2012 году получили первые образцы воды. Из-за недокомпенсации давления в скважине специальная технология, гарантирующая незагрязнение озера. Вода попала к ученым в виде намерзшего на буровой коронке льда. Сразу после получения пробы, в 2012 году, начались микробиологические исследования. Львиная доля усилий ученых ушла на отсеивание контаминантов микроорганизмов и их ДНК, попавших в озерный лед с жидкостью для бурения и позднее. К 2015 году были обнаружены фрагменты ДНК двух бактерий, насчет которых ученые были уверены, они из Востока. Первая оказалась совершенно незнакомой биологам. Ее ДНК совпала с известными последовательностями всего на 86%. Это о ней Булат говорит, что она вполне могла бы сойти за инопланетянку. Вторая бактерия, родственная Харминиеманес гласии, оказалась более-менее знакомой ученым по ледникам Гренландии. В Национальном исследовательском центре Курчатовский институт есть оборудование и технологии, позволяющие изучать замерзшую воду Востока, не допуская загрязнения. Ученые усовершенствовали методику работы, составили библиотеки контаминантов. В этих библиотеках хранятся данные о микроорганизмах из жидкости, которые омывали пробы льда, организмах, обитающих в чистых комнатах, в реагентах и материалах, которые используются для анализа. В ходе исследования проб в 2018 году обнаружили третьего возможного обитателя Востока бактерию, бациллу Marinelactobacillus. Но вопросов об этой бактерии больше, чем ответов. Бациллы – гетеротрофные организмы, то есть питаются органикой, которой в воде Востока почти нет. Может быть, в глубине озера есть области, более насыщенные питательными веществами. Может быть, жизнь там более разнообразна, чем полагают. Условия в озере Восток очень специфические. Огромное давление, около 400 атмосфер, не позволяет воде замерзать при постоянной температуре на 2-3 градуса ниже нуля. Эти условия некомфортны для людей, но для жизни вообще вполне нормальны. Нижний температурный порог для деления клеток – минус 18 градусов Цельсия, а метаболизм может продолжаться даже при охлаждении до минус 33 градусов Цельсия. Что касается давления, то глубоководные организмы справляются и не с такими его значениями. Главным фактором, ограничивающим жизнедеятельность в воде Востока, должен быть недостаток источников энергии. В озеро никогда не проникает солнечный свет, а значит, там не могла сложиться обычная для неглубоких водоемов экосистема с фотосинтезирующими организмами в начале пищевой цепи. Органики в озерной воде почти нет, по крайней мере, по результатам анализа кернов озерной воды. То живое, что может там жить, должно уметь питаться растворенными в воде минеральными веществами, которых в Востоке тоже мало. Организмы, которые получают энергию, окисляя неорганические вещества, встречаются во многих, буквально, темных уголках планеты, на большой глубине в океане, в почве, в пещерах. Поэтому обнаружение гетеротрофной Marinelactobacillus так смутило ученых. Узнать больше об уже обнаруженных в озере Восток организмах можно было бы,
вырастив их в лаборатории. Однако сделать это очень сложно, нужно создать и поддерживать очень специфические условия – давление, температуру, состав воды, благоприятные для этих существ в природе. В 2016-2018 годах было некоторое затишье, но затем станция «Восток» снова начала развиваться. Заговорили о модернизации станции, нашлись деньги на строительство новых жилых модулей, были испытаны аэросани, которые должны доставить модули вглубь континента. Все это должно улучшить жизнь полярников, но вряд ли поможет возобновить исследование озера Восток. Скважина, пробуренная в 1989-2012 годах, предположительно непригодна для проникновения в озеро. Вероятно, к воде нужно бурить новую скважину и использовать при этом новую, стерильную жидкость для бурения. Пока озеро Восток со своими неведомыми обитателями останется нетронутым. Но есть и хорошие новости. Годы работы микробиологов и генетиков над льдом Востока дали больше, чем 3 бактерии. Они дали методику работы с деликатным материалом и технологию обнаружения контаминантов. Если однажды к заповедному озеру снова пробурят скважину, ученые будут готовы искать в новых пробах жизнь. И если когда-нибудь межпланетная станция привезет на Землю воду подледного океана Европы или Энцелада, это спутники Юпитера и Сатурна, те же методы можно будет применить, чтобы проверить, окажется ли в них что-нибудь живое и внеземное. 7. Окаменевшие останки необычного животного. В 2009 археологи сделали еще одно удивительное открытие. Во льдах Антарктики они нашли останки необычного животного. Оно было размером с обычного кота, но в отличие от него откладывало яйца. Это существо жило более 250 миллионов лет назад и являлось дальним предком млекопитающих. Ученые считают, что оно мигрировало из Антарктики в Южную Африку в период глобального потепления. Такое путешествие в те времена было совершенно обычным делом, ведь Антарктика тогда являлась частью суперконтинента Пангея. 8. Кровавый водопад. Представляете, что испытал Гриффит Тейлор, когда в 1911 году впервые обнаружил кровавый водопад? Красный поток, выливающийся из белоснежного ледника, ужаснет кого угодно. Правда, ученый взял себя в руки и предположил, что в красный цвет воду окрашивают водоросли, чудом сохранившиеся в леднике. Долгое время кровавый водопад оставался загадкой, которую удалось разгадать только в 21 веке. Пробы воды из ледника и другие исследования показали, что вода поступает из подледного озера, которое долгое время находилось в полной изоляции. Микроорганизмы, его населяющие, сумели приспособиться к отсутствию света и кислорода и в процессе эволюции стали получать жизненную энергию путем восстановления растворенных в воде сульфатов до сульфитов. На первый взгляд может показаться, что ледник Тейлора истекает кровью. Пугающая кроваво-красная жидкость выбегает изо льда и попадает в море. Но на самом деле это не кровь. Дело в том, что этот необычный водопад содержит так много окиси железа, что из-за него вода принимает красный оттенок. Просто водопад берет начало в расположенном в паре километров покрытом льдом озере, где содержание соли в 4 раза превышает содержание соли в море. Именно поэтому и озеро, и водопад замерзают только при температуре ниже минус 10 градусов Цельсия. Этот удивительный природный феномен позволяет ученым делать предположения о том, что жизнь в такой же форме могла сохраниться и на других планетах. 9. Сухие долины. Хотя покрытая снегами Антарктика не ассоциируется у нас с засухой, здесь находится самое засушливое место на Земле – сухие долины. Эти бесплодные земли были обнаружены в 1903 году. В них невероятно низкий уровень влажности и почти нет льда или снега. Дождя здесь не было уже более 2 миллионов лет. Причиной тому очень сильные ветра, дующие здесь. Их скорость часто достигает 322 км в час. Когда они начинают дуть в долинах, то снег и лед начинают таять и испаряются. Кстати, из всех мест на Земле условия в этом месте больше всего напоминают условия на Марсе.
Именно поэтому НАСА проводила в долинах испытания космических аппаратов «Викинг», предназначенных для исследования Красной планеты. 10. Столетний виски. 2 ящика превосходного шотландского виски более 100 лет скрывались во льдах Антарктики. Когда археологи обнаружили эту ценную находку, они не стали сразу же вызволять ее из ледяного плена, потому что боялись повредить ее. Поэтому ученые стали ждать, когда к ним привезут все необходимые инструменты. Это заняло несколько лет. И только тогда, когда все орудия были доставлены, они приступили к осторожному извлечению ящиков. Затем виски было разморожено. На это ушло 2 недели. Оказалось, что ледовый плен длиною в век благополучно пережили 10 бутылок виски. 11. Неизвестное создание. На глубине 335 метров американские археологи сделали воистину интересное открытие. Они наткнулись на неизвестное существо, которое не было похоже ни на одно живое создание, известное людям. Это существо достигало в длину 20 сантиметров, его тело было покрыто торчащими костями, а его челюсть выдвигалась вперед. Такое строение тела безмерно поразило ученых. Сегодня они пытаются установить происхождение этого существа, чем оно питалось, и классифицировать его. 12. Замерзший корабль. В 1914 году началась имперская трансантарктическая экспедиция, вторая экспедиция под командованием сэра Эрнеста Шеклтона, целью которой было пересечение всего антарктического материка. Достичь поставленной цели не удалось, однако в аналах истории эта экспедиция стала примером профессионализма и выносливости полярников, сумевших выжить в экстремальных условиях. Экспедиция считается последним великим путешествием золотого века полярных исследований, использующим технологии XIX века, когда ограниченная в ресурсах команда была полностью отрезана от внешнего мира. Далее в антарктических экспедициях использовались принципиально иные технологии и средства связи. Экспедиция включала 2 отряда на кораблях «Эндюранс» и «Аврора». Группа Шеклтона на «Эндюранс» должна была подойти к побережью моря Уэддела, перезимовать в заливе Фазеля и следующим антарктическим летом выступить к Южному полюсу. Второй отряд, базируясь на острове Росса в проливе Макмёрдо, должен был заложить склады для успешного возвращения отряда Шеклтона. В результате «Эндюранс» был зажат в паковых льдах и начал незапланированный дрейф, в ходе которого был раздавлен льдами и затонул, а «Аврора», которую сорвало с якорной стоянки в проливе Макмёрдо, после затяжного дрейфа с трудом вернулась в Новую Зеландию. Команда Шеклтона сумела спастись без потерь, опираясь только на собственные силы. Из 10 человек, оставшихся на острове Росса, погибли 3. Поскольку экспедиция проходила во время Первой мировой войны, она оказалась практически незамеченной современниками. 13. Пирамида. В последнее время в интернете появилась информация о том, что в Антарктиде были обнаружены пирамиды, схожие с теми, что можно увидеть в Египте. Но вскоре выяснилось, что эти сообщения вполне вероятно не совсем соответствуют действительности. По всей видимости, пирамидальные образования на Южном полюсе связаны с горным массивом Винсон, на который влияют сильные ветры, достигающие скорости до 300 км в час. Эти воздушные потоки формируют горные породы и создают иллюзию пирамидальной формы. Оказывается, ответственность за создание этого загадочного факта несет Стивен Ханнард, один из членов общества Allen Disclosure Group, не раз замеченный в создании фальсификаций. Снимок пирамиды из экспедиции – это фотография из блога альпинистов, которые совершали восхождение на один из пиков горного массива Винсон. Пирамида на снимке и спутнике – это одна из гор этого массива, принявшая причудливую форму из-за особенностей структуры и погодных условий. 14. 91 вулкан подо льдом. Совсем недавно ученые обнаружили в Антарктиде скрытую подо льдом гряду вулканов. Она может претендовать на звание самой большой гряды мира, поскольку насчитывает 91 вулкан. Сколько из них действующие, пока что загадка, потому что они скрыты под ледником, толщина которого в отдельных местах достигает 2 километров.
Регион исследовали при помощи радаров и другой специальной техники. Один из исследователей, Роберт Бингем, уверен, что на дне моря под шельфом ледника могут скрываться и другие вулканы, что может превратить Антарктиду в регион с самой высокой их концентрацией. Особенно сильно ученых сейчас заботит вопрос о том, как может повлиять на таяние льдов потенциальное извержение и чем это грозит. 15. Приземление НЛО. Люди, у которых есть Google Maps и куча свободного времени, недавно обнаружили странный объект в Антарктиде. Находка неожиданно хайпанула в сети, о ней не писал разве что ленивый, а у оригинального ролика уже несколько миллионов просмотров. Высказывались самые разные предположения о природе объекта, но самой популярной версией является приземление НЛО в Южной Георгии. Ученые же отнеслись к открытию крайне скептически. Они уверены, что таинственный скользящий корабль пришельцев не более чем обыкновенная глыба льда. Вот только конспирологов это не останавливает. 16. Горный хребет Гамбурцева. Антарктида хранит много тайн под своими огромными ледяными щитами, даже массивный горный хребет. Под слоем льда толщиной от 2 до 4 тысяч километров скрываются горы Гамбурцева. Они тянутся на 1200 километров и поднимаются до 3000 метров, что составляет треть высоты Эвереста. Горы были названы в честь советского геофизика Григория Александровича Гамбурцева, после того, как они были открыты в 1958 году российскими учеными. Ученые путешествовали по Антарктиде, когда они столкнулись с тонким слоем льда и зафиксировали аномальные колебания гравитации, раскрывая невероятное чудо внизу. Хотя мы никогда не видели гор, ученые используют радары, чтобы увидеть их физические особенности, в то время как гравитационные и магнитные показания позволяют им изучать горы вплоть до их основания. Гамбурцевы долго ставили ученых в тупик, как они образовались и почему существуют до сих пор. Поскольку горам около миллиарда лет, они должны были разрушиться с геологическим течением времени. Существует множество теорий о том, как они все еще стоят, главным образом о том, что они могут быть замороженной мантией, защищающей горы от эрозии. 17. Поющий лед. Огромная глыба льда в Антарктиде поет. Ледовый шельф Росса – самый большой ледовый шельф в Антарктиде. Он имеет толщину в несколько сотен метров и занимает площадь более 500 тысяч квадратных километров, примерно размер Франции. Ученые недавно обнаружили, что ледяной шельф Росса поет жуткую мелодию, вызванную ветрами, дующими через снежные дюны. Ветры создают поверхностные вибрации и почти безостановочные сейсмические тоны. Вибрации не слышны человеческим ушам, и ученые используют сейсмические сенсоры, чтобы услышать скорбную мелодию. Песня была обнаружена случайно, после того, как сейсмические датчики были установлены на шельфовом леднике, чтобы наблюдать за другим поведением. С тех пор ученые обнаружили, что песня меняется в ответ на окружающую среду, такую как таяние или бури, сдвигающие снег. Теперь они используют песню как инструмент для наблюдения за ледяным шельфом в режиме реального времени, отслеживая его устойчивость и уязвимость к коллапсу через сейсмическое гудение. 18. Гигантская дыра. Дыра размером с Ирландию открылась в Антарктиде в 2017 году. Известная как полынья, эта дыра не является чем-то новым, за исключением того, что ее площадь составляет 78 тысяч квадратных километров. Это самая большая дыра, наблюдавшаяся с 1970-х годов и первая, открытая за 40 лет. Найденная в море Уэддала Южного океана, полынья образовалась из-за более теплой и соленой воды, найденной в более глубоких частях моря. Теплую воду поднимают океанские течения, растапливая лед на поверхности. Когда вода соприкасается с более холодной поверхностной водой, она снова погружается, но затем снова нагревается и выталкивается обратно на поверхность. Ученые не совсем уверены, почему были созданы полыньи, но полагают, что это могут быть морские млекопитающие, использующие отверстия для дыхания. Они все еще работают над тем, чтобы понять воздействие этих странных гигантских дыр.
19. Гора Эреб. Несмотря на морозные условия, Антарктида является домом для ряда вулканов. На острове Росса есть 4 вулкана, хотя все они бездействуют, за исключением горы Эребус, вулканическая активность которой за последние 30 лет значительно возросла. Гора Эребус – это крайнее чудо природы, с жидкой магмой и древними лавовыми озерами, которые кипят уже около 1,3 миллиона лет. Это самый южный действующий вулкан в мире и второй по высоте вулкан Антарктиды, достигающий высоты 3800 метров. Ученые не могут часто посещать гору Эребус из-за удаленности и опасных погодных условий, хотя команде ученых удалось подняться на вулкан в 2013 году. Они прошли через снег, скалы и ледники к вершине, где обнаружили организмы, живущие в жаре вулкана. Они также обнаружили ряд ледяных пещер с процветающими микроорганизмами в почве, и считается, что эти экстремальные существа являются одними из самых уникальных в мире. 20. В этом пункте мы хотели бы рассказать вам несколько интересных фактов об Антарктиде. Хочу обратить внимание, что ближе к концу этого ролика мы собрали для вас мистические гипотезы и идеи, касающиеся Антарктиды. Антарктида – самый холодный, самый ветреный, самый высокий и самый сухой континент на планете. Антарктида – это пустыня, хотя здесь размещено 70% мировых запасов пресной воды. Годовое накопление снега на большей части Восточной Антарктиды составляет менее 5 сантиметров осадков. На самом деле Антарктида очень похожа на пустыню Сахару. В зимнее время морской лед вокруг Антарктиды нарастает со скоростью 40 квадратных миль в день. Только 2% континента фактически не покрыты снегом. Льды Антарктики настолько тяжелы, что деформируют Южный полюс. В действительности их вес делает Землю немного грушевидной формы. Антарктида занимает первое место по самой низкой зафиксированной на Земле температуре. На российской станции «Восток» в 1983 году она составляла минус 84,5 градуса по Цельсию. При такой температуре разрушается сталь, а вода разбивается на кристаллы льда. Мало где на Земле можно обнаружить такую же мощь и господство сил природы, как на Антарктиде. Это делает континент самым негостеприимным местом планеты. Здесь дуют регулярные стоковые ветры, достигающие 300 км в час. Первые люди, достигшие Южного полюса 14 декабря 1911 года, были из Норвегии. Во главе экспедиции находился Руальд Амундсен. Через месяц британская экспедиция Роберта Скотта также добралась сюда, но все ее члены трагически погибли при попытке вернуться. Слухи о существовании Южной Земли не подтверждались до начала 1820-х годов. Сегодня 7 стран выдвигают территориальные претензии по отношению к Антарктиде: Аргентина, Австралия, Чили, Франция, Новая Зеландия, Норвегия и Великобритания, но далеко не все страны, в том числе США и Россия, признают эти претензии. Чтобы сформировать правовую основу деятельности государств на континенте, был заключен договор об Антарктиде, который не отрицает и не признает существующие территориальные претензии. Этот договор запрещает любые мероприятия военного характера. Одна из самых больших опасностей для исследователей и других жителей континента – это огонь. Из-за повышенной сухости его практически невозможно остановить. Антарктида является крупнейшей областью дикой природы на Земле. Здесь находится 90% мировых запасов льда. Летом Южный полюс подвергается большему количеству радиации, нежели экватор. Так происходит потому, что дыра в озоновом слое над Антарктидой достигает рекордных размеров в 27 миллионов квадратных километров. Антарктический ледовый марафон – это ежегодный марафон, который проходит в тени гор Элсуорт, всего в нескольких сотнях километров от Южного полюса. Итак,
А теперь начинаются тайные загадки Антарктиды, которые в большей степени наполнены мистикой, но при этом, на наш взгляд, абсолютно заслуживают внимания и убеждены, будут интересны для просмотра. 21. Антарктические грибы. Многие микроорганизмы и экстремофилы были обнаружены по всей Антарктиде, включая эндемичный вид грибов. Хотя грибы обычно процветают в теплых лесистых районах, этот антарктический гриб выживает в условиях замерзания, питаясь многовековыми деревянными хижинами, покинутыми первыми исследователями. Был обнаружен еще один вид грибов, питающихся нефтью, вытекающей из топливных контейнеров, оставленных исследователями. Ученые изучают этих удивительных созданий, чтобы выяснить, можно ли использовать гриб для очистки крупных нефтяных разливов по всему миру. 22. След фашистов. Известно, что Антарктидой очень интересовались нацисты. Снарядили туда ряд экспедиций. И даже застолбили обширную территорию в районе земли королевы Мод, назвав ее Новой Швабией. Там, в 1939 году, на побережье немцы обнаружили поразительный участок площадью около 40 квадратных километров, свободный от льда, с относительно мягким климатом, с многочисленными незамерзающими озерами. Его назвали оазис Шермахера по имени немецкого пилота-первооткрывателя. Впоследствии здесь расположилась советская полярная станция Новолазаревская. По официальной версии, Третий Рейх пошел в Антарктиду, чтобы построить там базы для охраны своих китобойных флотилий. Но есть куда более интересные предположения, хотя их даже научно-фантастическими назвать трудно. Нагромождение какой-то мистики. Если коротко, то история такова. Якобы в ходе экспедиции на Тибет нацисты узнали, что внутри Антарктиды что-то есть. Некие обширные и теплые полости. А в них нечто, оставшееся то ли от инопланетян, то ли от когда-то обитавшей там древней высокоразвитой цивилизации. При этом в отдельной байке утверждалось, что Антарктида когда-то была Атлантидой. В итоге, якобы уже в конце 30-х годов прошлого века, немецкие подводные лодки нашли тайный проход во льдах и попали внутрь, в эти самые полости. Далее легенды расходятся. По одной версии, нацисты построили подо льдом свои города, по другой – сговорились с местными обитателями и обосновались в свободном жилфонде. По одной из легенд, туда, внутрь ледового континента, в 1945 году был доставлен живой Гитлер вместе с живой Евой Браун. Якобы он приплыл на подводной лодке в сопровождении многочисленного эскорта, целой эскадры огромных подводных кораблей, 8 штук, под названием «Конвой фюрера», и дожил до 1971 года, а по некоторым данным, аж до 1985 года. Авторы антарктических мифов помещают под лед и летающие тарелки Третьего Рейха, слухами о которых пропитаны многочисленные книги, фильмы, телепередачи и интернет. Мол, эти аппараты нацисты тоже спрятали внутри. Потом усовершенствовали и до сих пор эксплуатируют, стартуя из шахт в Антарктиде. А НЛО – это и есть те самые тарелки. Одна из наиболее невероятных легенд Антарктиды относится к Гитлеру. Некоторые из исследователей отрицают факт его самоубийства в конце Второй мировой войны. Они считают, что фюрер со своими приближенными бежал из Европы и укрылся где-то среди антарктических льдов. Но немецкие исследователи в 1938-1939 годах до такой степени поспешно занимались присоединением покрытых многокилометровым льдом территорий к своему далекому рейху, что это в действительности выглядит весьма подозрительно. В Антарктиде, писал National Police, по сути невозможно было бы отыскать этого бесноватого любой, даже самой многочисленной экспедиции. Разве возможно было бы прочесать все эти равнины, аллеи и горы, которые покрывает вечный лед и снег? В лучшем случае, понадобились бы тысячи и десятки тысяч поисковиков с кораблями, самолетами, вертолетами и спецоборудованием. А между тем немцы планы по созданию постоянной базы в Антарктике начали серьезно разрабатывать еще в 1938 году,
и на протяжении следующих 7 лет между Германией и Антарктидой начались регулярные рейсы исследовательского судна «Швабия». Позднее, после начала войны, замененного на дивизион «Субмарин», который получил новое название «Конвой фюрера» и включавший в свой состав 35 подводных лодок. До войны в район постройки антарктической базы на Швабии завезли горнопроходческое оборудование, рельсовые дороги, электровозы, вагонетки, трактора, фрезы для прорубания туннелей в скальной толще. На субмаринах переправляли все остальное. На базу 211, основанную в заливе Шермахера и превращенную в грузоперевалочный порт, в больших количествах прибывали ученые, инженеры, высококвалифицированные рабочие. За небольшой промежуток времени было сфотографировано с воздуха больше 350 тысяч квадратных километров площади материка, осмотрено еще столько же, вся территория была буквально застолблена 15 тысячами металлических вымпелов со свастикой, и на всех германских картах того времени землю королевы Мод переименовали в Новую Швабию. Согласно этой версии, фюрер с приближенными спасся на подлодках, так как в ходе войны бесследно исчезло 54 немецких подводных лодки, при этом подорваться на минах могли только 11. Главнокомандующий ВМС Третьего Рейха в свое время обронил фразу о том, что им удалось построить для Гитлера настоящую Шангри-Ла наших дней. Александр Сурпин, который занимался разработкой материалов о Гитлере, отмечает, что во времена Второй мировой войны было замечено необъяснимое поведение немецких ВМС в районе Антарктиды. Туда не подпускали никого, даже китобойные суда невоюющих государств. А к концу войны в немецком городе Киле с подводных лодок было снято вооружение и загружены контейнеры с огромными запасами провизии, аппаратурой и документами. Об их дальнейшей судьбе ничего не известно. Знаменитый советский писатель и историк Демиденко в своей работе «Тайны Третьего Рейха» пишет, что, разбирая в свое время сверхсекретные архивы СС, им якобы были обнаружены документы, со всей определенностью указывающие на то, что эскадра германских субмарин во время экспедиции к Новой Швабии нашла целую систему соединенных между собой пещер с теплым воздухом. «Мои подводники», — обронил как-то Карл Дениц, командующий подводным флотом Рейха, в 1938 году, обнаружили в Антарктиде настоящий рай. 23. Странные странности. К байкам про полярных инопланетян и немцев трудно относиться, хоть сколько-нибудь серьезно. Но что делать с дыркой, тарелкой и озерами, обнаруженными Джозефом Скипером? Уж очень хорошо одно ложится на другое. Если, конечно, объекты являются тем, на что они так похожи. Почему дырка в горах не может быть входом в подземный мир Антарктиды? Из нее, кстати, из дырки могут вылетать НЛО. И тарелка может быть настоящей, даже инопланетной. Выглядит обледенелой, и будто бы обнажившейся в результате то ли глобального потепления, то ли выветривания. Ну а озера – это свидетельство того, что Антарктида может быть пронизана внутренними теплыми полостями, которые и отогревают оазисы. Вроде оазиса Шермахера, далеко не единственного на ледяном континенте. Кстати, и озеро Восток не свободно от баек. На его западной стороне обнаружена сильная магнитная аномалия. Это научный факт. Но природа аномалии пока не определена, что дает уфологам право, по крайней мере временно, утверждать, что тут лежит массивный металлический объект. Конкретно, огромный инопланетный корабль. Может быть разбившийся. Может быть брошенный миллионы лет назад, когда над озером еще не было льда. Может быть действующий и просто припаркованный. К сожалению, магнитная аномалия расположена далеко от скважины, на противоположном конце озера. И разгадать ее вряд ли скоро удастся. Если вообще когда-нибудь получится. Так выглядит лед над озером Восток. С левого края – магнитная аномалия и странные дюны. На правом берегу – станция Восток. Ну а самые оголтелые конспирологи, не смущаясь, уверяют, что первыми до озера Восток каким-то хитрым образом добрались все те же немцы. И спрятали там то ли сокровища, то ли секретные архивы Третьего Рейха. 24. Золотая рыбка. Буквально. Сухие долины и оазисы,
далеко не единственный ареал обитания живых организмов на Антарктиде. 6 февраля 2012 года российские полярники антарктической станции «Восток» закончили бурение скважины в 4-метровой толще льда и добрались до подледного озера, которое никогда не видело солнечного света. В пробах воды, взятой с глубины 4000 метров, было обнаружено золото и следы неизвестной науке рыбки с золотой чешуей. Спектральный анализ воды показал, она почти на 80% состоит из золота, но в виде ионов, которые не видны невооруженным глазом. Возможная причина наполнения стерильной воды драгоценным металлом в том, что дно озера Восток является крупнейшей в мире золотоносной жилой. Тогда кажется логичным и появление той сказочной рыбки. Золото, растворенное в воде, покрыло ее чешую тончайшим слоем. Рыбка, кстати, довольно крупная. Может вырасти, как полагают ученые, до 90 сантиметров. 25. Особенности континента. Там присутствуют все часовые пояса. Это самое суровое место на Земле. На протяжении всего года температура воздуха не бывает больше 0 градусов Цельсия, здесь свирепствуют сильнейшие ветры и бураны. Больше 99% поверхности материка покрывает ледяной панцирь толщиной до 5 километров. Из-за своего климата Антарктида осталась последней, экологически чистой областью нашей планеты. Это единственный регион, который не имеет коренного населения. В летнее время ледяной материк принимает до 4000 гостей, туристов и работников научных станций. На зимовку остаются только ученые, около 1200 человек. В Антарктиде, по сути, нет никакой политической ситуации в привычном понимании. Там не имеется границ, столицы, визового режима. Неудивительно, что эта абсолютно необычная ситуация порождает мистический ореол мифов и легенд вокруг Антарктиды. 26. Земля атлантов. Есть мнение, что Антарктида является тем самым затерянным континентом, о котором в течение многих столетий не перестают говорить и ученые, и обыватели. В статье, вышедшей в журнале «Европеа», Италия, почти полстолетия тому назад сообщалось, что американские ученые нашли следы высокоразвитой доисторической цивилизации. Такую гипотезу развил итальянец Барбиеро Флавио, автор книги «Цивилизация подо льдом». Как он считает, легендарное государство атлантов располагалось на месте нынешней Антарктиды, климат ее в те времена был намного мягче и теплей. Цивилизация погибла 10-12 тысяч лет назад в результате столкновения нашей планеты с крупным небесным телом, что привело к смещению оси. Так можно объяснить срединное положение Атлантиды между Африкой, Азией и Европой в Атлантическом, Индийском и Тихом океанах. Согласно результатам исследований, раньше Северный магнитный полюс находился на востоке Азии. Таким образом, Антарктида попадала в один климатический пояс с Центральной Америкой, Междуречьем, Индостаном и Египтом, колыбелями древних цивилизаций. По мнению Барбиеро Флавио, атланты после катастрофы переселились не в необжитые земли, а в колонии, находившиеся на этих территориях, принеся с собой плоды высокоразвитой культуры. 27. Мистическая Антарктида. В конце 1950-х годов произошла трагедия. Из 6 полярников, стартовавших к Южному магнитному полюсу от станции Мирный, возвратились лишь 2. Согласно официальной версии, люди погибли из-за жестокой бури и морозов. Но со временем она была опровергнута участником этого похода Юрием Коршуновым. Он написал: «Когда мы значительно приблизились к магнитному полюсу, была прекрасная по антарктическим меркам погода, ясный безветренный полярный день и около минус 30 градусов Цельсия. Маршрут мы преодолели за 3 недели, без единой поломки машин и прочих неприятностей. Разбив основной лагерь, мы легли спать пораньше. Но уснуть все никак не удавалось, нас охватило странное тревожное ощущение грядущей беды. Спустя какое-то время я вышел из палатки и, к своему удивлению и ужасу, увидал метрах в 300 от вездехода огромный светящийся шар диаметром метров 15-20. Подпрыгивая, он двигался в нашу сторону, темнее с каждым мгновением.
На мой крик выбежали все товарищи, а шар вдруг начал вытягиваться, превратившись в некое подобие колбасы со страшной мордой без глаз и отверстием, походившим на пасть. Снег под ним шипел и плавился, а переставшее прыгать чудовище все приближалось и словно шевелило пастью. Наш фотограф Саша Городецкий, несмотря на наши просьбы оставаться на месте, пошел со своей фотокамерой навстречу жуткому гостю и начал снимать его. А колбаса вдруг превратилась в длиннющую дымчатую ленту, начала крутиться вокруг Саши, и над его головой возникло подобие светящегося нимба, после чего он вскрикнул и рухнул как подкошенный. Наш старший группы, Андрей Скобелев и врач Рома Кустов, открыли стрельбу по чудовищу разрывными пулями. Оно внезапно вспухло и взорвалось, распавшись на яркие искры и короткие молнии. Когда я подбежал к Городецкому, он уже не дышал. Его лицо, затылок, ладони, грудь и спина были сильно обожжены, а спецкостюм превратился в чадящие лохмотья. Мы уже ничем не могли ему помочь. Фотоаппарат же расплавился и полностью испортился, будто в него попала молния, а на снегу мы нашли выплавленные борозды в полметра глубиной. Спустя 2 суток после этого ЧП произошла новая трагедия. Над ближайшим холмом появился, будто сгустившись из воздуха, в сотни метров от земли такой же, как и в прошлый раз шар, а за ним следом полетели еще 2. Медленно опускаясь и двигаясь по сложным и как бы хаотичным траекториям, они приближались к нам. Кустов и Борисов начали стрелять, едва шары стали изменяться в форме, а Скобелев тем временем попытался сфотографировать. В итоге закончилось все еще более плачевно, чем в прошлый раз. У меня на какое-то время помутнело сознание, а когда я очухался, то ощутил в воздухе сильный запах озона, как после сильной грозы. Кустов и Борисов лежали на снегу, и оба были мертвыми. А Скобелев полностью потерял зрение и рассудок. Однообразный антарктический пейзаж края вечных снегов и льдов оживляли невесть откуда взявшиеся вездеходы и фигурки людей, прохаживавшихся неподалеку от своих железных коней. Вдруг из-за ближнего снежного холма выпорхнул огромный голубоватый шар. Люди зачарованно наблюдали, как шар размером с грузовик начинает по мере того, как приближается, изменять форму, превращаясь в нечто продолговатое и змеевидное, со страшной безглазой мордой и воронкообразной пастью. Осознав, что сейчас может случиться что-то страшное, многие начали прятаться в вездеходы, крича оператору, чтобы тот скорее бежал к ним. Но он, будто не слыша их криков, продолжал завороженно наблюдать в видоискатель камеры за невиданным снежным чудовищем. Оно с жутким шипением неожиданно поднялось вверх, бешено закрутилось по спирали и ринулось вниз, заглотив несчастного в свою утробу, и опять приняло вид шара. Через миг шар взмыл в небо, на огромной скорости удаляясь все дальше. На снегу же дымилось почерневшее тело погибшего оператора. Конец цитаты. Этим загадочным явлением исследователи заинтересовались еще в первой половине 20-го столетия. Оно возникало в Антарктиде в районах, близких к южному магнитному полюсу Земли. Неоднократно участники полярных экспедиций наблюдали за странным видением в виде огромных шаров или других фигур, от которых плавился снег и возникали магнитные бури. Некоторые исследователи становились жертвами этих непознанных сущностей, которые способны умерщвлять живые организмы не только во время непосредственного контакта, но даже на небольшом расстоянии. Первыми жертвами таких существ стали участники экспедиции знаменитого американского полярного исследователя Роберта Фалкона Скотта. До Южного полюса Скотт с товарищами добрались 18 января 1912 года, потеряв в пути всего одного человека. Двигаясь обратно новым маршрутом, проходящим через область магнитного полюса, люди, согласно их записей, подвергались тяжелым испытаниям. Кроме природных бурь и непогоды, они несколько раз сталкивались с абсолютно необъяснимыми аномалиями, в результате чего погибали один за другим. Правда, по официальной версии, Скотт и члены его экспедиции погибли из-за того, что попросту сбились с пути, были вконец измучены непогодой и остались без продовольствия. 1962 год в путь отправилась, оснащенная самым совершенным оборудованием, американская экспедиция со станции Мидуэй. В итоге 17 исследователей,
возвратились на единственной уцелевшей машине. Все события тут же засекретили, но учитывая, что по возвращении на родину почти половина участников похода оказалась в психиатрических клиниках, становится ясно, что без происков таинственных чудовищ дело явно не обошлось. 1966 год смертоносному антарктическому явлению наконец дали научное название. Американский физик Рой Кристофер назвал чудовищ плазмозаврами. Он считает, что это некие подобия электрических живых существ, сгустков плазмы, обитающих в основном в пределах радиационного пояса на высоте от 400 до 800 километров. На такой высоте плазмозавры пребывают в разреженном состоянии и остаются невидимыми, но они способны приближаться к Земле в районе Южного полюса. В северном районе подобные чудеса пока что не были зафиксированы. Приближаясь к поверхности, плазмозавры попадают в очень плотную среду и сами делаются уже плотными до такой степени, что их уже можно увидеть. Российские ученые в основном согласны с этим мнением, но считают, что плазмозавры – это неизвестные науке сгустки психической и физической энергии, вызывающие зрительные галлюцинации и поражают людей чем-то вроде электрических разрядов. По всей видимости, они в действительности являются неизученными живыми существами из параллельного мира и зародились еще до того, как возникла органическая жизнь на земной поверхности. Лицо. Охотники за НЛО говорят, что обнаружили признаки инопланетного вторжения на снимках Антарктиды в Google Earth. Они считают, что нашли гримасничающее лицо, вырезанное во льду в отдаленном районе на юго-востоке материка. Аккаунт в Instagram UFO Скандинавия загрузил странные кадры, показывающие причудливую аномалию. На нем изображен мужчина, увеличивающий и уменьшающий масштаб спутникового снимка в Google. Снег на нем имеет форму глаз, носа и рта, который искривлен в ужасающей гримасе. Странное изображение вызвало ажиотаж в интернете, и некоторые утверждали, что это свидетельство скрытой цивилизации. Многие уже давно уверены, что древняя цивилизация, возможно инопланетного происхождения, жила или все еще живет подо льдом Антарктики. Находка, скорее всего, является результатом паридолии, причудливого эффекта, который заставляет мозг видеть формы, структуры и узоры там, где их нет. Это не первый случай, когда увлеченные конспирологией делают такие заявления о спутниковых снимках. Однажды один известный охотник за НЛО утверждал, что нашел инопланетную скульптуру обнаженной женщины на далеком астероиде. А затем он сказал, что нашел резьбу древнегреческого философа Сократа на кургане на Марсе. 28. В Антарктиде есть временной портал. Группа исследователей из США и Великобритании случайно наткнулась в Антарктиде на поражающее ум открытие. Во время работы над совместным исследовательским проектом в области погоды команда стала свидетелем возникновения вращающихся вихрей времени. Физик из США Мариана Маклейн якобы свидетельствовала, что она и ее коллеги увидели вращающийся серый туман в небе над их головами. Они первоначально не придали этому особого значения, квалифицировав явление как эпизод полярной бури. Однако, несмотря на порывы ветра и быстро движущиеся облака над головой, странно вращающийся серый туман оставался неподвижным. Решив разобраться со странным явлением, группа взяла один из своих шаров для исследования погоды и установила на нем метеорологический инструмент, чтобы получить данные по температуре, атмосферному давлению, влажности, скорости ветра, а также научный хронометр, чтобы фиксировать записи по времени. После подключения кабеля шара к лебедке, они выпустили его. Воздушный шар и инструмент взлетели вверх и сразу же были поглощены странным вихрем. Обратно с помощью лебедки они его вытащили с большим трудом, словно его кто-то удерживал там силой. Когда проверили полученные данные, то были ошеломлены показанием хронометра. Он отразил дату многолетней давности – 27 января 1965 года. Маклейн утверждала, что эксперимент был повторен несколько раз с тем же результатом. Позже, по ее словам, содержание всего эпизода было засекречено и в документах военной разведки получило кодовое название «Временной портал»
The Time Gate. 29. Загадочное свечение из-под льда озера Восток. Невероятные сообщения привели в замешательство правительства тех стран, чьи станции наблюдения работали на Антарктиде. Ученые панически сообщали о сильных источниках света подо льдом. Именно тональность радиограмм смущала больше всего. Антарктические наблюдатели беспокоились о своей безопасности, словно им на самом деле что-то серьезно угрожало, и требовали принятия неотложных мер. Сообщения о не только световых, но и звуковых аномалиях были получены со станций, расположенных в районе подледного озера Восток. Пресные озера под ледяным панцирем Антарктиды ученые обнаружили в 1996 году. Озеро Восток находится под 4-километровой толщей льда и никогда не замерзает. Результаты термического сканирования показали, что температура воды в озере довольно высокая, от 10 до 18 градусов тепла по Цельсию. Это означает, что для его обогрева существует какой-то источник тепла. Более того, во время исследования были получены данные, что между водной поверхностью озера и ледяным куполом находится пустая полость высотой около 800 метров. Пространство, в котором созданы практически идеальные условия для жизни. Природа так поработала или это плоды чьих-то сознательных усилий? Другое загадочное обстоятельство – это аномально высокая магнитная активность вблизи юго-восточного берега озера. Ее источники тоже неизвестны. Информация о результатах последних исследований озера Восток засекречиваются. В 2007 году бурение было приостановлено на глубине 3665 метров. Возобновилось годы спустя, и 5 января 2012 года на станции «Восток» в Антарктиде наши ученые на глубине 3768 метров завершили бурение и достигли поверхности подледникового озера. Дальше они торжественно вручили колбу с водой президенту страны и опять молчок. 30. В Антарктиде нашли неизвестный механизм. До 2000 года с американской стороны исследованиями озера занималась международная команда ученых, но затем бразды правления взяло на себя Управление национальной безопасности США. Представитель НАСА по связям со СМИ Дебора Шинктеллер заявила, что такая замена была продиктована соображениями безопасности страны. Сразу же после этих слов место перед микрофоном занял один из руководителей НАСА, уточнивший, что исследования прерваны для обеспечения экологической безопасности окружающей среды. С тех пор связаться с Деборой Шинктеллер и выяснить, какую безопасность она имела в виду, никому из журналистов не удавалось. Ходило много разговоров, что США еще в 2001 году направили в район обнаружения аномалии экспедицию, имеющую в наличии буровые установки и тяжелую технику для производства раскопок. Они получили подтверждение в книге американского исследователя Терренса Эйма «Тайны Вселенной. 25 правдивых историй из времени и пространства». В апреле 2001 года американский спутник-шпион обнаружил древнее сооружение или аппарат, который лежал заключенным в милях жестокого антарктического льда. Тайный проект раскопок объекта был начат немедленно, по следам находки. Новость о повышенной активности США в Антарктиде дошла до ушей европейской верхушки. Если это что-то, что американские военные построили в глубине, то они нарушают международные договора об Антарктике, сказал помощник Николь Фонтен, в то время спикера Европейского парламента. Если нет, то это то, что по крайней мере существует 12 тысяч лет, столько времени лед покрывает Антарктиду. Тогда это можно назвать одним из старейших искусственных сооружений на планете. Пентагон должен прислушаться к призывам Конгресса и сообщить все, что скрывается. Федеральное правительство США и Пентагон игнорировали призывы. Некоторые военные наблюдатели утверждали, что робототехнические устройства были немедленно отправлены на Южный полюс. Появились спекуляции о том, что ВВС США переправили на тайную базу Си-5 в Антарктиде даже огромный атомный туннелепрокладчик. Вскоре появились новости о скрытом и срочном оказании неотложной медицинской помощи некоторым неназванным сотрудникам арктической экспедиции. В результате их эвакуировали в разгар антарктической зимы.
никаких официальных комментариев не последовало. Магнитная аномалия на озере Восток после этого случая значительно усилилась. Русские ученые, наблюдавшие ее, были потрясены и озадачены. Между тем, американский военный аэродром продолжал гудеть от бурной деятельности, рейсы приходили и уходили в Антарктиду в головокружительном темпе. Тяжелая техника, довольно экзотическая, появилась на мрачных антарктических ледниках. Когда американские и европейские СМИ сильно нажали на правительство и военных Америки, чтобы получить хотя бы какие-то правдоподобные сведения, происходит теракт 11 сентября. О таинственных событиях в Антарктиде надолго забыли. Просочились в печать скудные сведения о том, что в декабре 2006 года ВВС США в рамках операции Deep Freeze осуществили масштабное парашютное десантирование 40 тонн грузов прямо на Южный полюс с помощью тяжелых военно-транспортных С-17 Globemaster-III. 31. Страшная находка. 1999 год. Научно-исследовательской экспедицией был обнаружен в Антарктиде вирус, которому нет иммунитета ни у людей, ни у животных. Казалось бы, волноваться не о чем, опасный вирус находится в мерзлоте. Но, как считают ученые, если учесть, что Земле грозит глобальное потепление, то вирус может угрожать человечеству страшной катастрофой. Эксперт из Нью-Йоркского университета Том Стармерю разделяет мрачные прогнозы своих коллег. Мы не знаем, с чем человечество столкнется на Южном полюсе в ближайшее время в связи с глобальным потеплением, может быть, начнется небывалая эпидемия. Защищенные протеиновой оболочкой вирусы, в вечной мерзлоте сохранив свою жизнеспособность, начнут размножаться сразу, как только повысится температура окружающей среды. Но откуда могла взяться зараза в Антарктиде, где, как известно, только льдины и пингвины и больше никого вроде бы нет? 32. Авиане Кори Гуда. Исследователь из США Кори Гуд считает, что под льдами Антарктиды находятся некие криокамеры, в которых спят приадомиты, то ли раса, предшествовавшая на Земле людям, то ли инопланетяне, которые заинтересованы в освобождении человечества из-под гнета таинственной скрытой организации, носящей множество имен. Сам Кори Гуд утверждает, что когда ему было 6 лет, его забрало из дома американское правительство. Мальчика якобы увезли на базу ВВС Форт Уэрт в Техасе, где он вместе с 3 сотнями других людей прошел некое обучение. После учебы он 20 лет работал в тайной космической программе США, которая занималась нормализацией отношений с несколькими инопланетными расами. По непонятным причинам после 20 лет службы ему стерли память и уволили. Сам Кори Гуд утверждает, что память к нему возвращается в виде неких видений или озарений. И одно из таких озарений – информация о криокамерах древних гуманоидов, авиан, которые находятся под толщей льдов в Антарктиде. Если они проснутся, история человечества изменится навсегда. Любая активность людей в Антарктике сторонниками Кори Гуда воспринимается как противодействие авианам. Высказывают ли экологи идею распылять над континентом водяную пыль, чтобы намораживать сверху лед и так препятствовать таянию ледников, или в Антарктику с визитом прибывает патриарх РПЦ Кирилл, везде видится заговор. Во многом рассказы Кори Гуда опираются на откровения жертвы конспирологии Фила Шнайдера, инженера-подрывника, который в конце 20 века работал на правительство США, помогая строить подземные базы для ядерной программы. В 1995 году он вдруг разразился серией лекций об инопланетянах, которые тоже имеют свои базы под землей. На лекциях он рассказывал, что в 1979 году в штате Нью-Мексико под городом Далси во время строительных работ военные и рабочие столкнулись с инопланетянами, которые напали на них и уничтожили отряд из 60 человек. Сам Шнайдер уцелел чудом, он был ранен выстрелом из инопланетного оружия, ему обожгло грудь, ступни и сожгло пальцы на руке. Но один из военных втолкнул его в лифт, приказал подниматься наверх и этим спас ему жизнь. Инопланетян Шнайдер описывал как необыкновенно вонючих 2-метровых серых гуманоидов. На встречах с энтузиастами Шнайдер рассказывал,
что на планете Земля находится 1477 подземных баз, а США тратят четверть бюджета страны на их содержание. 129 баз расположены в США. Очевидно, что многие из инопланетных баз могут находиться в Антарктиде. Шнайдер утверждал, что все базы построены с использованием технологий пришельцев и связаны между собой тоннелями. Правду ли говорил инженер или пальцы ему оторвало во время взрывных работ, установить невозможно. Через 2 года он умер от инсульта. Смерть Шнайдера сразу обросла слухами, что его убили, задушили катетером. 33. Ужасы Антарктиды, чьи призраки бродят во льдах и откуда они там взялись. Тени былых путешественников, ученых и туристов скитаются по белой пустоши и заброшенным станциям, где они когда-то закончили свои дни. Кто-то стал жертвой катастрофы, кто-то просто замерз, и теперь их непрекаянные души не дают покоя тем, кто их тревожит. По подсчетам специалистов, в Антарктиде самая большая концентрация призраков на Земле. Численность населения континента колеблется от 1200 человек зимой до 4400 летом, и на каждые 9 живых людей приходится один потревоженный дух. А тревожить там есть кого? Летучий голландец Дженни. В 1860 году в проливе Дрейка экипаж китобойного судна заметил дрейфующий корабль. Морякам показалось, что с палубы им машут люди, но это были лишь замерзшие трупы. Китобои поднялись на борт и нашли документы на шхуну Дженни, которая вышла из Перу 37 лет назад. На мостике сидел заледеневший капитан, перед которым лежал его дневник. Последняя запись гласила: 4 мая 1823 года, 71 день без еды. В живых остался я один. Истории Дженни до сих пор пугают друг друга моряки. Говорят, что шхуна все еще дрейфует во льдах. И хотя виду никто не подает, но на подходе к Антарктиде сердца начинают биться чаще у всех. Духи острова Росса. В 1979 году в Антарктиде произошла первая авиакатастрофа. В тот период континент только начали открывать для себя туристы. Популярностью пользовались авиатуры одного дня из Новой Зеландии. Один из таких самолетов из-за плохой видимости и ошибки пилота на скорости 500 км в час врезался в вулкан Эребус на острове Росса. 257 человек погибли мгновенно. Трупы какое-то время хранились на американской научной станции Макмердо. После того, как их увезли, работники станции начали слышать голоса и странные шумы. Один из свидетелей полтергейста утверждал, что от этих звуков у него вставали дыбом волосы. Призрак Роберта Скотта. В 1910-1913 годы в Антарктиде шла полярная гонка. За право стать первооткрывателями Южного полюса боролись 2 экспедиции. Норвежскую возглавлял Руальд Амундсен, британскую Роберт Скотт. Скотт допустил критические ошибки в планировании экспедиции. Его команда добралась до полюса на месяц позже Амундсена. Британские исследователи и 4 его напарников, с которыми он совершил последний рывок к финишу, погибли на обратном пути. 29 марта 1912 года Скотт сделал последнюю запись в дневнике: «Снаружи пурга. Нет никакой надежды. Мы слабеем, и конец уже близок». Палатка, где нашли его тело, до сих пор стоит на том же месте. И все, кто ее посетил, утверждают, что чувствовали незримое присутствие потусторонней силы. Призрак Эрнеста Шеклтона. Сэр Шеклтон организовал 3 экспедиции на Южный полюс, и именно он закончил героический век антарктических исследований. Последняя экспедиция состоялась в 1921 году и прошла уже без него. Исследователь умер от сердечного приступа еще на старте. Самой известной стала 2-я экспедиция. Шеклтон предпринял попытку трансантарктического похода, но она обернулась полным крахом. Судно «Эндюранс», на котором он с командой отправился в путь, было раздавлено льдами. При этом никто не погиб. Благодаря лидерским качествам Шеклтон сумел грамотно организовать эвакуацию и спасти весь экипаж. В 1958 году новозеландский альпинист Эдмунд Хиллари прибыл в Антарктиду за экстремальными ощущениями,
За 5 лет до этого он покорил Эверест. Хиллари побывал в заброшенной хижине Шеклтона, и вот что он написал потом: «Я не из тех людей, которые верят в призраков, но когда открыл дверь, отчетливо увидел дух Эрнеста. Он поздоровался со мной». Духи острова Десепшн. На острове Десепшн когда-то располагалась китобойная станция. Местное побережье до сих пор усыпано костями, а в мрачных зданиях стоят ржавые контейнеры, где топили жир. Станцию забросили во время Великой депрессии, а в годы Второй мировой войны ее превратили в британскую военную базу. Туристы, побывавшие здесь, утверждали, что видели призраков и светящиеся шары, а еще слышали пугающие голоса. Исследователи паранормальных явлений посетили станцию и тоже услышали необычные звуки, они были похожи на громкие удары и сигналы СОС. А потом они увидели темные фигуры и даже силуэты в тепловизоре. На этом я бы хотел закончить это видео с 33 тайнами и загадками Антарктиды, которые неизвестны многим. Ну и уже по традиции, для всех досмотревших этот ролик до конца, предлагаю узнать бонусный факт. Справедливости ради стоит заметить, что исследователи, которые надеются найти в Антарктиде следы древних цивилизаций, не так уж и не правы. Разумеется, они опираются не только на труды Платона, размещавшего остров Атлантов в океане за Гибралтаром, но и на древние карты, на которых Антарктида изображена как огромный южный материк. Много шума в 1929 году наделала карта турецкого адмирала Пири ибн Хаджи Мехмеда, которую нашли в Константинополе. На карте 1513 года, скопированной с источников времен Александра Македонского, юг Земли занимал огромный континент, причем очертания земли королевы Мод были вполне узнаваемы. Антарктида и обе Америки встречаются на старых картах венецианских купцов, которые копировали их с XIII века, и, наконец, на знаменитых картах Финеуса и Меркатора XVI века, где Терра Антарктик располагалась точно на Южном полюсе. Значило ли это, что картографы верили в существование континента, или же они опирались на какие-то древние знания? Американский исследователь и историк Чарльз Хэпгуд сравнил карту Финеуса с картой подледного шельфа Антарктиды, которая была составлена только в 1959 году, и обнаружил, что очертания земли королевы Мод, земель Индерби, Уилкса, королевы Виктории и Мэри Берт практически совпадают. Не совпадали координаты западного побережья моря Росса, на самом деле суши здесь нет, есть только льды, и земель Элсуорта – это океаническое мелководье, и Эдит Ране. Сравнение древних карт навели Хэпгуда на мысль, что ранее Антарктида могла находиться севернее, на 2000 километров. На Южном полюсе она очутилась в результате катастрофического смещения земной коры литосферы. Теорию Хэпгуда поддерживал и сам Эйнштейн, который считал, что неравномерно накапливающиеся на полюсах льды могут оказывать влияние на вращение планеты. Они создают момент центробежной силы, который рано или поздно передается литосфере и может вызвать сдвиг земной коры относительно ядра Земли. Если теория верна, то подо льдами Антарктики ученых могут ждать настоящее открытие. Это предположение подтверждается исследованиями геолога Джека Хуфа донных отложений в море Росса, которые говорят о том, что 6000 лет назад льда на материке не было. Вот такими у нас получились 33 тайны и загадки Антарктиды, которые неизвестны многим. Надеемся, вам понравился материал, который мы собрали для вас. Оставляйте комментарии, ставьте лайки, делитесь своим мнением о ролике, знали ли вы бонусный факт, все это очень важно для нас и позволяет продолжать радовать вас новыми, надеемся, еще более интересными видео. Отдельно хочу поблагодарить всех поддержавших наш канал материально зрителях в это непростое время, их имена вы можете увидеть в описании ролика. Благодарю за просмотр этого видео и прошу подписаться на канал Книги, Истории, Факты, нажать на колокольчик и выбрать все уведомления. Вам наверняка понравится. Я расскажу еще много интересного и познавательного. Прошу при возможности помочь каналу, заглянув в описание этого видео, и поддержать любым удобным способом.